Кто такой будильник? Это монстр, который прерывает твой сон своим громким звоном. Если встать сразу, ничего не случится. Но если проигнорировать его, он начнет меняться. Сначала это просто звук, но чем дольше ты лежишь, тем сильнее сгущается тьма. Тиканье превращается в зловещий шепот, а тени в комнате начинают шевелиться. Если не встать, будильник примет свою истинную форму. Жуткое существо с горящими глазами и руками-стрелками. Он не кричит, не предупреждает, просто хватает тебя и исчезает вместе с тобой. Те, кого он забрал, исчезают навсегда, будто их никогда не существовало. Так что, когда утром раздастся звон, лучше не медлить.